Если у вас уже сегодня есть хруст, щелчки сустава, и вы не будете ничего делать, то через 3, 5, 7 лет у вас уже будет 3-я или 4-я стадия разрушения сустава. Поэтому мой вам совет, если у вас уже есть эти симптомы, поэтому не тяните, а уже сегодня начинайте с первой причиной проблем с суставами. Основная причина – это дефицит строительного материала в нашем организме. Это гиалуроновая кислота, витамин В, витамин D, кальций, магний и так далее. Различные уколы, мазь, физиотерапии, массаж – это все вам не поможет вылечить ваш сустав, потому что не работая с причиной, только убирают симптомы. Поэтому, кому интересно комплексное восстановление сустава, пишите в комментариях «хочу», а лучше сразу мне в личные сообщения. Консультация абсолютно бесплатна.